Вы, наверное, не знаете, но у кого-то сегодня юбилей. Ай, пофиг. Всем привет, дорогие друзья, с вами Соня ТВ, и у меня сегодня первый юбилей, 5 подписчиков на моем канале. Меня это очень радует, и из-за этого я поставил вот такой, можно так сказать, монумент. Нет, это типа такой штуки, которая будет, я, короче, буду вот здесь изменять, вот, и, короче, сейчас я вам сделаю вид от первого лица, вот так, вот так, намного лучше. Короче, я буду это, если, к примеру, будет 4, я убираю 4. Вот, у меня будет типа такая стеночка, ну и вот, сегодня мы будем строить, в прошлой серии мы строили вот такой домик. Не знаю, но он мне нравится. Так, давайте-ка в него зайдем, вот посмотрим. Я немного обрезал, и вот, наверное, вы не видели. Вот это я и сделал. Так, получается, давайте уже выйдем. И давайте скажем, что нам надо и что мы будем делать. Мы сегодня будем делать типа такой домик. Получается, смотрите. Мы берем, нам нужно вот это, нам нужно вот это, вот это, нам нужно вот это. Так, получается, нам нужно еще, нужно, вот это, ну и, короче, вот эти 5 вещей нам точно понадобится. Давайте-ка, знаете, что сделаем? Ну, давайте не дом будем строить, мы уже сделали дом. Так, возьмем вот это. Будет у нас несколько видов заборчиков. И несколько видов всяких там. Ё-моё, пипец. Пипец, да. Получается, давайте-ка заборчик. Заборчик можно сделать любой. Можно вот так сделать. Так. Вот так можно сделать. И вот так. Потом вот так. Потом вот так. Так, и вот. Блин, ставьте, пожалуйста. Так. Блин. Так, получается, и вот здесь так. Так, еще мы возьмем. Потом это все мы просто закрываем. Да, ребят, мы просто это закрываем. Все. Ни один зомби к вам не пролезет, смотрите, даже маленький. Если он будет, смотрите, летать, он все равно пролезет. Вот, можно по-другому, конечно. Вот так. Вот так, потом вот так. Вот так. Можно сделать, конечно. Но мне не нравится, но давайте-ка вот это тоже сделаем. Так. И вот это. Все. Господи. Показалось, как будто он какой-то большой. Вот. И, короче, можно вот таким способом, можно вот таким, любым способом можно. Можно, к примеру, простейшим способом вот так сделать. Так. Вот так. Погодите. Вот так. Так. Ну, к примеру, вот так не очень хорошо, потому что... Так. Ой. Потом мы просто это закрываем. Или, ну, можно хоть как. Можно, к примеру,
можно, к примеру, просто вот рандомно вот так сделать. Вот так, так. Вот это. И вот так. Все. Это и так нормально. Можно и вот так еще. Ну, разными способами, но мне больше нравится вот этот способ, он более красивенький. Это тоже нормально, но это тоже классический, простой. Так, получается, вот некоторые варианты заборов. Вот, если вам какой-нибудь нравится, вот если это, оставьте 1, если это, ставьте 2, а если классический простой, ставьте 3. Так. Получается, давайте сейчас, не знаю, давайте так, сделаем камин какой-нибудь там, не знаю. Так, камин, нам понадобится зажигалка, нам понадобится адский камень, нам понадобится, что еще нам нравится, адский кирпич. И так, получается, и еще что. Сейчас нам понадобится все адское у нас должно быть. Так. Вот так. Так. Убираем вот это и вот это. Получается, и вот так делаем. Ну и все, наш мини-камин готов. Но можно еще, кстати, по-другому сделать. Можно еще, кстати, взять. Сейчас покажу вам вот это взять. Вот это все. Вот эту штуку убрать. Конструкцию. Вот мини-конструкцию. Вот так. И вот так. И это все мы так заделаем. Я думаю, что вот это намного лучше смотрится. И еще, кстати, вот так. Надо сделать не так, а вот так. И вот так сделать. И вот так намного лучше, думаю, что. Вот. Погреться немного. Потом нам нужна такая штука, как это. Берем вот так. Что это? Странно, залагало как-то. Так. Это убираем. Получается, так делаем. Потом получается так. Вот так делаем. Потом вот это убираем. О, кстати, можно вот так сделать. Я вам покажу. Вот так можно сделать. Сейчас возьмем адский камень. Адский камень у нас, как я помню, вот здесь, да. Нет. Вот это будет у нас адским камнем. Блин. Вот так. Все. Вот, беру. Вот он. У нас готов. Ну, можно просто взять вот так. И вот так. И все. Ну, наверное, вот так будет нормально. Вот так намного лучше. Вот. Ну, нормально, думаю, что. Так. Так, давайте еще построим один каминчик. Он мне тоже так-то нравится. Так, получается так. Убираем. А нет, вот так делаем. Потом вот так. Быстренько.
получается вот так. Так. Вот так. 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 Нет, надо вот так сделать. Вот так. Так. Можно с двух сторон сделать. Так, там. Вот так будет. Здесь, к примеру, будет пекарня, там. А здесь просто можно так сделать. Ну, к примеру, вот здесь будет, правда, пекарня. Вот здесь, правда, пекарня. А здесь просто можно вот так подойти, погреться там и уйти. Вот 3 варианта, как можно построить камины. Теперь можно как бильярд. Один только способ только есть, вот правда говорю. Так, получается, мы берем воронку, ну, старый дедовский способ, берем таблички, берем, наверное, вы уже знаете, такой способ, и берем, сейчас скажу, берем вот это. Ну, и, не знаю, и можно разные такие штуки, возьмем красный, там, не знаю, давайте синий возьмем, давайте еще, оранжевый, вот такие разные цвета. Сейчас вот так делаем, так, вот. Ну, нифига, пипец, ребят, я чуть не офигел. Ну, так, получается. Так. Встаем, ставим на Shift. Ой, что я сделал-то? Так делаем. Так, так. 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 Блин. Ничего не пишем. Ну, не знаю, давайте так сделаем. Вот так. И получается ставим на Shift. Вот он наш дедовский способ. Можно разным, не знаю, вот так сделать. Сейчас покажу. Так, так и вот так. Так, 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 так. Можно там, не знаю, вот таким вот способом. Так, так. Можно разными цветами там. Просто разными. Я вам отвечаю. Так, ну и вот он наш дедовский способ. Можно там, не знаю, можно другими, конечно, можно. Вот так сделать. И вот так. К примеру. Так, и вот так. Можно, к примеру, взять дуб. Вот так сделать. И взять красный закаляк. Вот так нормально тоже будет. Короче, всякими способами можно. Вот. Короче, 3 таких, 3 разных вещи. Так, и еще. Так, что же еще можно? Ну, так-то все получается. Так-то все, да. Так, вот так. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами был, как всегда, Соня ТВ. Всем удачи, всем пока, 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 пока.